Кашель – форсированный выдох через рот, вызванный сокращениями мышц дыхательных путей из-за раздражения рецепторов, расположенных вдоль всего дыхательного пути. Физиологическая роль кашля – очищение дыхательного тракта от посторонних веществ и предупреждение механических препятствий, нарушающих проходимость воздухоносных путей. Кашель является безусловным рефлексом. Механизм. Кашель – защитно-приспособительная реакция, обеспечивающая сохранность и очищение трахеобронхиального дерева от раздражающих агентов и инородных тел. Кашлевый акт начинается коротким и глубоким вдохом, в конце которого рефлекторно сокращаются мышцы гортани, закрывающие голосовую щель. Одновременно повышается тонус бронхиальной мускулатуры. Затем возникает внезапное сильное сокращение брюшных мышц, направленное на преодоление сопротивления временно закрытой голосовой щели. Вслед за этим голосовая щель мгновенно раскрывается и происходит форсированный выдох. Значительный градиент давления в дыхательных путях и атмосферы в сочетании с сужением трахеи приводит к созданию потока воздуха, скорость которого может достигать скорости звука. Чаще кашель является непроизвольной физиологической реакцией, однако может быть вызвана произвольно. Кашлевые рецепторы расположены вдоль всего дыхательного пути. Рецепторы, связанные с кашлем, располагаются и за пределами дыхательных путей в ушном канале, желудке, околосердечной сумке, диафрагме. Верхние дыхательные пути более чувствительны к механическому раздражению. Нижние дыхательные пути более чувствительны к химическому раздражению. Ткань паренхимы легких не содержит кашлевых рецепторов, поэтому пневмония не вызывает кашля. Импульсы от стимулируемых кашлевых рецепторов передаются по центростремительным нервам в кашлевый центр в продолговатом мозге. При неспособности детей эффективно кашлять существует риск спадения легкого, рецидивной пневмонии и хронических заболеваний дыхательных путей от аспирации или задержки секрета. Кашель может быть связан с врожденными аномалиями, которые выявляются в течение первых нескольких месяцев жизни. Пищеводно-трахеальный свищ, расщелина гортани, паралич голосовых связок, трахеобронхомаляция. Диагностика. Как симптом кашель может сопровождать различные виды ОРЗ, при которых имеет место поражение дыхательных путей, возникать при попадании в дыхательные пути чужеродного тела, вдыхании токсических газов или раздражающей пыли. Кашель может быть единственным симптомом таких грозных болезней, как рак легкого, туберкулез, бронхиальная астма, опухоли средостения. Нередко болезненный и мучительный кашель сопровождает воспаление плевры, плеврит. Кашель может быть и признаком сердечной недостаточности. В таком случае кашель усиливается в положении лежа и в ночное время. В некоторых случаях кашель может быть симптомом болезней лор-органов или заболеваний нервной системы. Как один из признаков гастроэзофагиального рефлюкса также может наблюдаться кашель. Педиатрия. В дошкольном возрасте, в среднем в зимний период, наблюдаются 8 заболеваний респираторными инфекциями, сопровождающимися кашлем. В возрасте до 11 лет кашлем чаще страдают мальчики, чем девочки. Длительность кашля может указывать на вероятную его причину. В большинстве случаев причиной острого кашля является инфекция. Если наблюдается заложенность носа и кашель, это может указывать на аллергический ринит. У детей с хронической конгестией причиной кашля также может быть серозный отит. Наиболее частой причиной кашля у детей являются респираторные инфекции с вирусными патогенами. Аденовирус, респираторный синцитиальный вирус человека, риновирус, постпневмонический вирус. Грипп и парагрипп могут приводить к кашлю у детей всех возрастов. Причиной сохраняющегося кашля могут быть бордютилопертасис, микоплазма, хламидия. Кашель может наблюдаться у пациентов с пневмонией с вероятным возбудителем, пневмококком. Хронический кашель, связанный с инфекциями, такими как грипп, коклюш, может продолжаться несколько месяцев. У детей с кистозным фиброзом, бронхопульмональной дисплазией, вирусом иммунодефицита человека и другими синдромами иммунодефицита, так же как и у детей с врожденными легочными пороками, также может проявляться хронический кашель. Дети, страдающие кашлем в отсутствии респираторных инфекций, часто имеют постназальный затик от ринита и от синусита. Кислота желудочного сока в результате гастроэзофагиального рефлюкса может активировать рецепторы в дыхательном горле и вызвать кашель даже в отсутствии аспирации в дыхательных путях. Необъяснимый постоянный кашель, особенно у ребенка сильного возраста, может быть результатом аспирации от инородного тела. От 20% до 40% инородных тел, не выявляемых в результате рентгенограммы, обнаруживаются при бронхоскопии. Инородное тело выступает
выступает как хронический раздражитель, стимулирующий кашель и может стать причиной рецидивирующей инфекции. Кашель, сопровождающий недостаточность поджелудочной железы, рецидивирующую бактериальную пневмонию. Плохое прибавление в весе у детей должен рассматриваться как основание для подозрения на кистозный фиброз. Кашель с диспноей или кровохарканьем должен вызывать подозрение на органическое легочное заболевание. Кровохарканье также указывает на возможные бронхоиктез, полостные легочные заболевания, ишемическую болезнь сердца, гемосидероз, неоплазму, инородные тела, сосудистые повреждения, эндобронхиальные повреждения, нарушение свертываемости крови, кровоточивость эктопической эндометриальной ткани. Чаще всего вирусная инфекция излечивается в срок до необходимых для определения хронического кашля у детей и подростков. В редких случаях вирусная инфекция может продолжаться и много месяцев. У детей старше 15 лет с нормальной историей, данными физикального обследования и рентгенограммой грудной клетки, постназальный затек, астма, гастроэзофагеально-рефлюксная болезнь являются наиболее вероятными причинами хронического продолжительного кашля, если такой причиной не является прием ангиотензин-конвертирующих ферментов и курение. У детей младше 15 лет продолжительный хронический кашель требует более широкого дифференциального обследования, поскольку может предполагаться серьезные причины, такие как аспирация из-за инородного тела и бронхоиктез. История. Рвота, сопровождающая кашель, может свидетельствовать о выработке мокроты и аккумуляции слизи в желудке, приводящей к замедлению опорожнения желудка. В некоторых случаях, даже если основная жалоба – рвота, ее причиной является кашель. Послекашлевая рвота – это не специфическая характеристика коклюша. Синусит с постназальным затеком, астма, гастроэзофагеально-рефлюксная болезнь обычно вызывают кашель ночью. Поэтому ночное время кашля – важный симптом. Физикальное обследование. Потехия на лице или субконъюнктивальное кровоизлияние указывают на усилия, прилагаемые при кашле. Необходимо обследовать конечности. Симптом барабанных палочек свидетельствует о хроническом легочном заболевании. Необходимо обследовать нос на наличие конгестии. Аллергическое заболевание обуславливает бледную отечную слизистую, тогда как инфекция – воспаленную слизистую. Неприятный запах изо рта, танзилярная гипертрофия, фарингеальный камень и болезненность в области синуса предполагают заболевания придаточных пазух носа. Важно учитывать тембр кашля. Лающий кашель могут указывать на отек подсвязочного пространства и круп. Кашель со стридором может быть связан с заболеванием верхних дыхательных путей, таких как ларингомаляция, трахеомаляция, ларинготрахеобронхит или с наличием инородного тела, коклюшный реприз, характеристика коклюша или паракоклюша. Стаккатный кашель у детей может быть следствием инфекции хламидии, трахоматиз. Психогенический или привычный кашель, непривычный, гудящий звук, прекращается ночью, усиливается во время нахождения в школе. Хронический приступообразный кашель, вызываемый тревожным состоянием, холодным воздухом, сном или аллергенами, обычно наблюдается у пациентов с астмой. Напротив, хронический продуктивный кашель предполагает гнойродные процессы и требует дальнейшего обследования, чтобы исключить бронхоэктазию, кистозный фиброз, активную инфекцию, иммунодефицит или врожденные пороки. Необходимо обратить внимание на дыхательные шумы. Стридор является обычно звуком вдоха, тогда как свистящее дыхание – обычно звук выдоха. Хронические кашели свистящее дыхание обычно наблюдаются в комбинации. Свистящее дыхание, которое связано с различными звуками, начинающиеся и прекращающиеся на различных этапах дыхательного цикла. Полифоническое дыхание, сопровождающееся кашлем, указывает на высокую вероятность астмы. Другие причины полифонического свистящего дыхания – вирусный бронхиолит, облитерирующий бронхиолит, бронхоиктез, бронхопульмональная дисплазия, острая сердечная недостаточность, иммунодефицитное состояние, бронхомаляция, аспирационные синдромы. Монофоническое свистящее дыхание с кашлем должен вызывать подозрение на значительную обструкцию дыхательных путей, вызванную инородным телом или трахеомаляцией. С монофоническим свистящим дыханием может быть также связана внешняя компрессия дыхательных путей, вызванная сосудистыми кольцами, лимфаденопатией, медиастинальной опухолью. Пролонгирование фазы выдоха вместе со свистящим дыханием указывает на обструкцию дыхательных путей, поскольку по характеру кашля может быть поставлен диагноз прослушивания кашля. Важнейшая часть физикального обследования – лабораторное обследование. В лабораторном обследовании при лечении кашля, как правило,
особой необходимости нет. Если после истории физикального обследования и рентгенографии грудного отдела существует подозрение на инфекционную причину кашля, проводится общий анализ крови, лейкоформула, туберкулиновая проба. Анализ носоглоточных культур и быстрых антигенов могут понадобиться для диагностики коклюша и респираторных вирусов. Диагностическая визуализация. Рентгенография грудной клетки остается главным средством диагностики кашля и должна быть назначена, если требуется после физикального обследования или если кашель носит хронический характер. Визуализация положения лежа на боку может дать информацию о плевральной жидкости и препятствиях воздухотоку. Снимок на вдохе или выдохе необходим при подозрении на инородное тело. Участок вздутия, который не сдувается при выдохе и продолжает наблюдаться в лежачем положении, может свидетельствовать об инородном теле. Врожденная долевая эмфизема или односторонняя эмфизема являются редкими причинами очагового или одностороннего чрезмерного расширения. Если при рентгенографии обнаруживается узелковый пульмональный очаг, рекомендуется применить бронхоскопию для последующего обследования. Бронхоиктоз является характеристикой кистозного фиброза, иммунодефицита, синдрома Картагенера, хронической аспирации, предыстории серьезных инфекций. Рентгенография верхнего участка желудочно-кишечного тракта или измерение уровня pH помогут определить гастроэзофагиальную рефлюксную болезнь, если кашель связан с питанием или наблюдаются эпизоды рвоты в ночное время. При диагностике астмы наиболее показателен ответ на ингаляцию кортикостероидов и бронходилататор. Лечение кашля не должно начинаться до тех пор, пока не будет установлена причина на основе дифференциального диагноза. Терапия должна быть направлена на лечение причины. Однако, если первоначальное обследование не позволило установить причину кашля, врач должен исходить из наиболее вероятных причин кашля. Астма, послевирусный кашель, повышенная чувствительность кашлевых рецепторов, функциональные нарушения. Наружное ухо раздражается блуждающим нервом, удаление раздражающего вещества из наружного слухового прохода может уменьшить кашель. Лечение кашля инфекционной этиологии должно осуществляться соответствующими антибиотиками. Отхаркивающие и муколитические средства в противокашлевых препаратах имеют незначительный эффект на облегчение кашля. Большинство безрецептурных противокашлевых препаратов имеют незначительную эффективность, не дают значимого положительного результата по сравнению с плацебо и в то же время могут быть сопряжены с побочной парадоксальной реакцией. Продолжительный кашель часто вызывает расстройство и беспокойство как у пациентов, так и у их родителей. Врач часто не может указать определенные причины кашля и облегчить симптомы, что приводит к попыткам пациентов найти ответ у разных специалистов и стремлению использовать безрецептурные средства. Необходимо разъяснять пациентам и родителям, что раздражение дыхательных путей, приводящее к кашлю, требует времени для устранения, и время, необходимое для облегчения симптомов кашля, может измеряться даже не днями, а неделями. У детей в возрасте 15 лет и старше при нормальных историях и результатах физикального обследования необходимо лечение ринита, астмы и гастроэзофагиально-рефлюксной болезни, если отмечаются такие признаки, как постназальный затик, ринорея и изжога. Отмечается, что у детей младше 15 лет преобладающие причины продолжительного кашля только на 10% совпадают с причинами кашля, а у более старших пациентов с схожими симптомами, поэтому для этого возраста должны предполагаться более серьезные причины. Например, если кашлю предшествует поперхивание, это может указывать на аспирацию от инородного тела. Прогрессирующий кашель с потерей веса и лихорадкой требует обследования на туберкулез, влажный кашель, синусит и история пневмонии требует обследования на иммунодефицит. Кашель с сезонным чиханием с ринорией, возможно, потребует лечения аллергического ринита и постназального затика. Тем не менее, наиболее частой причиной кашля является вирусная инфекция. Для большинства детей кашель не требует лечения, однако благотворное влияние оказывает теплое питье с медом. Исключением из правила не применять эмпирическое лечение при кашле является астма, сопровождающаяся кашлем. Рекомендуется ингаляция кортикостероидов или бронходилататоров на протяжении нескольких недель, после чего оценивается результат лечения. Характеристики кашля. Для того, чтобы отличить кашель во время различных болезней, нужно знать основные характеристики кашля. Сила кашля, покашливание, надрывный кашель, длительность кашля, острый, менее 2 недель, затяжной от 2 до 4 недели, подостный от 4 до 8 недель, хронический, более 2
своих месяцев. Тембр кашля: короткий и осторожный кашель, лающий кашель, звонкий грудной кашель, сиплый кашель, приглушенный кашель, беззвучный кашель. Характер и количество выделений при кашле: сухой, влажный. При этом оценивается характер мокроты: слизистая, гнойная, серозная, кровянистая. Также анализируется время появления или обострения кашля или необходимые для этого условия: утренний кашель при умывании, вечерний кашель бывает при пневмонии, бронхите, ночной кашель весной, осенью, аллергии, зимой. Лечение кашля: принимая во внимание тот факт, что кашель в первую очередь является защитным рефлексом, при различных болезнях основной задачей является не устранить, а облегчить кашель. Устранение кашля осуществляет только в случае сухого мучительного кашля, который теряет свой первоначально защитный характер и негативно влияет на состояние больного. Различают следующие виды лекарств, используемых в лечении кашля: противокашлевые средства тормозят кашлевый рефлекс, муколитические средства разжижают мокроту и облегчают ее выведение, мукорегуляторные средства нормализуют вязкость бронхиального секрета, восстанавливают мукоцилиарный клиренс, отхаркивающие средства. Поведенческий кашель: кашель в легкой форме может вызываться произвольно, имитироваться человеком и использоваться для привлечения внимания окружающих, для выражения отношения к услышанному и т.п. Покашливание: тактичное покашливание. Также для окружающих выражением оценки услышанного может быть то, что, услышав сказанное, человек поперхнется от неожиданности, от возмущения и т.п. У лиц с более или менее выраженной параноидальностью может наблюдаться так называемая обратная симптоматика, иначе говоря, чужое или свое покашливание воспринимается как оскорбление, знак или предостережение.